тихая, зимняя, ясная, морозная ночь наступила. Горят окна богатых и бедных изб. Из труб хат поднимаются в небо клубы белого дыма. Это жители деревни готовятся к Рождеству. Жарят поросят, гусей, готовят галушки, пекут пироги. И над всем этим бездонное небо. Когда смотришь на него, падаешь, как в колодец. И уже непонятно, где небо, а где земля, где светятся окна домов, а где звезды. Высоко в небе месяц величаво поднялся в небо, чтобы посвятить добрым людям и всему миру, чтобы всем было весело коледовать и славить Христа. Высоко в небе месяц величаво поднялся. Подождите! Не торопите меня! Я еще не поднялся. Не так быстро. Высоко в небе месяц величаво поднялся. Еще ни одна толпа парубков не показывалась под окнами хат. Месяц один заглядывал в них украдкою, как бы вызывая перележавшихся девушек выбегать на скрипучий снег. Выходите, выходите! Должно быть весело и радостно в святую ночь. И вот уже музыка, тихий смех, слышны рождественские песни, лай собак и веселый скрип шагов по снегу. По деревне идут ряженые и колядуют. Стоит самая загадочная и таинственная ночь. Ночь перед Рождеством. Глянь, тетенька, залога за звездами полетела.
звезды в мешок собирает. И между тем ведьма поднялась так высоко, что одним только черным пятнышком мелькала небежность. И затем ведьма, набрав их полную рука, скрылась в черной ночи. Звездочки, красавицы, компот из вас выйдет на славу. Помолодею, похорошею, какая пурга, только снежная буря и я. Давно это не резвилось. Бойтесь, бойтесь, все бойтесь. Живу зел. Чего? Я говорю, добрая это баба Солоха. Добрая ведьма. Черт, баба. А вон и сынок ее Вакула в мать пошел. Иконы пишет. И вас-то, тетенька, на одной иконе изобразил, будто грешники в аду воскрют плутами топорениями. А вы уж такая жаркая там, хвост потом поджали, ну прям сыть. А что я ничего, это все он, Вакула. Сыть, я сказала. Вот что, племяшки, забирайте-ка свой хвост под мышку и летите в диканьку. В диканьку в небе. Месяц зашел, и пошли девки с парубками гулять, песни петь да коледовать. Стащите-ка его с неба, понятно? Это меня-то стащить? Это куда же? Только этого не хватало. Да смотрите, припрячьте его хорошенько, чтоб по всей диканке стало темно, как в душе с нечистой совестью. Накрутите, напакости человеческому роду так, чтоб им всем тошно стало, залепите очи снегом, а души злобой и пакостью. И ежели удастся вам так обмануть людишек, что кто-то захочет запродать вам свою душу. То не зевайте и не скупитесь. Я же тоже пройдусь по деревне. Переживайте, мы чертовки смышленые. Смышленые? Да, зеленые. Особо кузнецу Вакуле насолите. Слушайте, любит кузнец Вакула первую сельскую красавицу Оксану. Если разлучите кузнеца Вакулу с Оксаной, сделаю вас своими первыми помощницами. Первыми. До встречи в аду, племяш. Летим! Летим. Глядите, какой я весь нас жив. Прошу мой ход!
это она видная. Да и насчет приданного договоримся. Видная? Так мне женихи с мой Полтавы сватаются. Слушай, голова, а ты еще не был на Махате по значению? А что? Не был. Ну вот пойдем, там, брат, будет добрая пирушка. Как бы только нам не опоздать. И жонка моя спит крепко, до утра не проснется. Так что время есть. Черт, да. Лучше остаться. Нет, пойдем, там, брат, будет добрая пирушка. Если достанешь мне царицы на черевичке,
Обещаю, выйду за тебя замуж и слово свое сдержу. Ты смеешься на меня. Ну смейся. Я и сам над собой смеюсь. Не любишь ты меня. Ну и бог тебе судья. Прощай. С глаз долой, сердце вон. Зачем ты так с ним? А мне его жалко. Вот деньги подоспели. Гадать будем. Я гадать не буду. Потому что я уже влюбилась. А я буду. Потому что я люблю только себя. Ух ты!
черти в Кате. Это мы с девчатами на гулянье собираемся. Тьфу ты помилуй, куда гулять-то в такую ночь? Темнота. Где Тимофей? Тимофей? Тимофей! Оксана, где батька твой? Он к пану казначею в гости ушел. Так она в гости, значит. И без меня. Ну, я ему устрою. Уже чертовки буду. Thank you.
вылитая кочерга. Правду сказать, я гораздо красивее ее. А как сварю себе компот из рождественских звезд, стану еще краше. А какие у вдовы Солохи панкушки. Никогда Оксане не испечь таких вкусных панкушек. Сам черт не испечет таких. Опять прожорливый черт. Любезно. Ну какой же я для вас черт? Чертовка. Ну здравствуй, чертовка. Нет, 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 нет. Ну какая же я для вас чертовка? А кто же ты? Обычная, благородная, честная девушка. Да где же ты видана, чтобы у благородной, честной девушки были рога, извините, хвост? Имидж, прикид, правду сказать, небесная, таково нынче у нас мода в Петербурге. Ну, а каковы женские моды у вас в Петербурге? Моды женские? Ну, правду сказать, наши красавицы одеты, ну, прям как мы. Вся столица говорит о вас, о вашей красоте и о ваших несравненных и вкусных помпушках. Вот только правду сказать, на ногах у наших красавиц вместо черевичек копыта. И вправду копыта. Копыта, а где же мне взять эти копыта? Копыта, копыта. Что-то светит она в трубе, уж не загорелась бы сажа. Тише, Солоха, тише, это светится мой презент. Это что за презент? Всему свое время. А нет, покажи сейчас же, или не знаешь, до чего мы баба любопытная. А я сама его сейчас вытащу из печи. Печерку. Чубом казначею. У него сегодня добрая пирушка. А на дворе тьма египетская. Метель. И Чуб куда-то пропал. Ачи! Черти. Все в чертях! Ну чего мы с вами в чертях, пан Голова? Давайте поговорим о любви. Так вы Оксану замуж берете? А что ж не взять? Девка она... видная, да и приданная хорошая. Ну это к лучшему. Да и Вакула бы остепенился. Вот он чаек, значит, для согрева. И отведать моих помпушек. За маму, а? Ням. За папу, а? Ням. За пани Солоху. За пани Солоху я съем все. Помпушки... это хорошо, любезная Солоха. А лишь вы сами, якторя бабушка. Творите, люди добрые, погибаю! Похоже на голос казначея,
не открывайте, Солоха. Диканьки маленькие, слухи пойдут. Большие, спрячьте меня. Да куда же я вас спрячу, Рандала? Уж очень мужчина видны. Ну разве что мешок сюда? Да куда хотите, только быстрее. Назвала гостиную путью, а тут черта лунное затмение. Никто не пришел. Даже этот обжора голова. Сам полез на сто карбонцев и спасибо не скажет. Боров, ей-богу, Боров! А на улице метель, бурга как будто нечисть скачет. Вообще! А кто это у вас, любезная Солоха? Никого у меня нет? Мне послышалось, что кто-то чихнул, кто-то что-то бубнил. Бог с вами. Смотри, мой акула, каледовать пошел. Кому же здесь чихать? И в самом деле, в такую метель. Кому же здесь чихать? Вот я и решил. Одна, с чай. Дай-ка загляну. А что это у вас, несравненная Солоха? Ушко. Ушко. А на ушке бренделюшка. А это что у вас, несравненная Солоха? Ручка, Осип Никифорович. Ручка. А на ручке бриллиантовая штучка. На ручке бриллиантовая штучка. А это что у вас, несравненная Солоха? Шея. Шея. А на шее намыста. А на шее намыста. А это что у вас, несравненная Солоха? Ах, сторонний лесок! Что это за лесок у моего звания? Ваша доброта, как говорит писание Луки, спрячьте же меня
Оксана. Болит мое сердце на тебя, глядячи. Не греши, мать. Не болит твое сердце. Радуйся. Знаю. Не любишь ты Оксану. Завидуешь ее красоте. Скажите, пожалуйста, какой такой красоте? Да любой казак скажет, что я красивее ее. Красивее ее. Куда я черна? Так и черна твоя Оксана. Фу! Ущи! Ой-ой-ой! Есть кто дома? Нет, это ветер в трубе шумит. Это ветер в трубе шумит. Зачем тут лежат эти мешки с углем? Завтра праздник, а в хате до сих пор всякая дрянь. Отнесу их в кузницу. Эй, девушки, парни, будьте мы свидетелями.
Если кузнец в акула достанет мне царицыны черевички, обещаю, выйду за него замуж. Черевички самой царицы? Вот он нагрела-то, Оксан. Это она сама так тянется. Нет, не могу. Ну нет, все больше. Нет, не можешь же пересилить себя. Пропадай, душа. Пойду, утоплюсь в проруби. И поминай, как звали. Слушайте, хлопцы. За господи. Молоко с чаем передала. Добрый, ароматный. Выпей, силушки прибавится и настроение прибудет. Спасибо, Ярослава. Раз ты такая сердобольная, меня чайком угостил. Только с моих рук, Оксана, обойдутся пальчики обожжешь. Ау! Ау! Ау!
Где я? Что со мной? Бежал. Опять очутился. На том же самом месте. Подобный Оксана. Да и куда же я бегу? Иди направо. Иди налево. Иди назад, не оглядываясь. Потеку. Кусатому потеку. Ну что ж, все потеряно? Нет. Иди к нему. Кусатому. Иди. Попробуй еще одно средство. Пойду к Заброшцу. Кусатому потеку. Он, говорят, знает всех чертей. И все же, что захочет. Пойду. Ведь душе все же придется пропадать. Придется пропадать. Душа. Тому не нужно далеко ходить, у кого черти за плечами. Ну, Вакула, ты шутник. Отдай хвост.
Я же каким голосом ты теперь запела чисто. Слышишь? Неси меня. Неси как птица. Куда? В Петербург. Прямо к матушке-царице за червичками. И в одно мгновение черт взвился в небеса. Вот уже крыжика, вот уже выше ветряной мельницы. И вот уже летит Бакуна на черте среди сияющих звезд. Вихрь, мимо них проносились ночные птицы и лес. Понеслись они в кромешной тьме дальше. Светлейший князь обещал познакомить меня сегодня с моим народом,
которую я еще до сих пор не видела. Хорошо ли вам здесь, в Петербурге? Житье у нас, мама, хорошее. Дай бог вам такого же. Только бараны совсем не те, что у вас в Запорожье. Совсем не те, мама. Ну и чего же хотите вы? Thank you.
Ку, коряку. Вакула, на кого ты меня покинул, Вакула? На кого ты меня оставил? Я как лебедь без одного крыла, как ива на плечке. Так кузнец, значит, утонул? Утонул? Утонул, утонул, как пуля ко дну пошел. Нет. Так кузнец, значит, утонул. Боже ты мой! А какой важный живописец был! Да, и подковые серпы плуги умел выковывать. Да. Что за сила была? Да. Таких людей мало у нас на селе. Да. Тут-то я еще сидя в проклятом мешке заметил, что бедняжка был явно не в духе. О мешке не напоминай! Вот тебе и кузнец! Был, а теперь... Нет. А я собирался было свой ребенка было покрывать. Извини, не мешай. Только помяну тебя как следует. Было теперь? Побил, батька, пей меня, не гневись. Ну, будет с тебя. Забудем старую вражду между нами. Говори, чего хочешь. Дай зверя, Оксан. Ишь, какой жених выискался. Ну так и выйди дом. Присылай сватов. Акула. Жив. Посмотри, какие черевички принес. Те самые, что может сама царица. Мне нужны были твои черевички, Акула. Я и без этого тебя люблю. Сама не понимаю, как влюбилась. А ты еще краше стала. Сынок, живой. А чай-то больно горький был. Жалость к груди своей матери.